Зачем тебе скучная квартира, когда можно взять таунхаус на южном берегу Крыма? 5 гектаров охраняемой территории, спа-центр, бассейн, ресторан, медицинский центр. До пляжа всего 10 минут и есть бесплатный трансфер каждый день. С ремонтом, мебелью и техникой. Все под ключ, если хочешь. Цены от 10 миллионов и есть классная рассрочка. Можно жить или сдавать. Управляющая компания тебе поможет в этом. Поставь плюс в комментариях, и я пришлю тебе планировку и условия.